Всем привет, друзья! Сегодня готовлю отличный такой коктейль от кашля, который пройдет у вас буквально за полдня. То есть первое применение такого коктейля, и вы забудете о кашле. Это может быть сухой кашель, это может быть кашель аллергический, тоже, кстати, помогает. Это может быть хронический бронхит, ну и так далее. Посмотрите, попробуйте, а потом оставите свои комментарии. Значит так, для этого нам нужно молоко, стакан молока. Молоко лучше взять домашнее. Значит, такой коктейль можно взрослым пить 3 раза в день по 1 стакану, а деткам 3 раза в день по полстакана. Так, ну что, приступаем к рецепту. Очень горячее молоко у меня налито. Последовательность ингредиентов очень важна, так как просто так, как попало выливать, реакция будет абсолютно другая. В старинной медицинской книге я вычитала такой рецепт, сделала 2 раза и все, и мне все помогло. Поэтому и дочка пила такое, то есть нам подходит отлично. Значит так, нам нужно 1 чайная ложка меда. У кого, конечно, есть аллергия на мед, то мед лучше не кладите. Значит, мед. Затем сливочное масло. Сливочное масло лучше брать тоже не магазинное, а домашнее. Там намного больше витаминов, а в магазинном, можно сказать, одна сплошная химия. Значит, кладем большой такой кусок, столовую ложку. Затем нам нужно желток от яйца. Можно взять перепелиный, можно взять куриный. Но для начала нам нужно его здесь перемешать и влить в молоко. И остается еще один ингредиент, это йод. Йод нужен 5%, буквально 1-2 капли, много не нужно. Все это мы хорошо перемешиваем и пьем горячим. Вы сразу почувствуете, что вы начнете потеть, и вся болезнь у вас выйдет с потом. Если вы не потеете после такого коктейля, то значит он не настолько горячий. Вся простуда у нас выходит с потом, поэтому обязательно нужно будет пропотеть. Можно укутаться одеялом или просто одеть в теплую одежду одеться. Все, коктейль, когда масло растворится, коктейль готов. Маленькими глоточками пьете и забывайте о кашле в этот же день. Замечательный рецепт. Таких рецептов много, и я действительно очень довольна таким рецептом. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на мой канал. Всем желаю крепкого здоровья. Увидимся в следующем видео. Пока-пока.